Привет всем, ребята! С вами, как всегда, Хавел. В этом ролике рассмотрим более подробную установку модов для SnowRunner. Начнем поэтапно. В первом этапе вам нужно будет скачать в описании под роликом вот такой вот архив, топ-папки он называется. Когда вы его откроете, увидите вот такую картину. За основу я взял из ролика 70 папок, поэтому, в принципе, это аналогично. Ничего другого здесь придумывать не надо. 70 папок, юзер-профиль модифицированный, прописанный и программа для блокировки интернета. Что касается блокировки интернета, она должна подходить для 11 винды. Не знаю, кто испытывает проблемы с этой программой. Э, Как-то, наверное, с помощью Брэдмаура просто заблокируйте доступ к игре. В интернет-игре, извиняюсь, просто и все. А так, в первую очередь, вы устанавливаете саму вот эту программу One Click Fire. Когда вы установите, вы заблокируете правой кнопкой, у вас здесь появится, даже если у вас здесь нет, нажмите «Показать дополнительные параметры», у кого Windows 11. Показать дополнительные параметры, и у вас отобразится, как обычный, привычный там для вас, вот эта вот менюшка, и у вас здесь будет блок Internet Access, или красный крестик такой. Все, вы его нажали «Да», все подтвердили. В игре вы заблокировали интернет. Что касается папок, мы позже к ним вернемся. Начнем с второго. Второй шаг. User профиль. Это модифицированный user профиль, в котором я прописал вот эти вот папки, чтобы у вас работали моды. Этот файл вам нужно будет заменить по пути, по такому же пути. У вас должен быть точно такой же путь. C пользователи, общие документы, Steam, кодекс 146 53 60. Заходите. Ремод. Вот он находится вот здесь. Из архива, либо вы вот это все распакуете в какую-то папку, я не знаю, просто заменяете этот профиль и все. Точно так же ваши сохранения лежат вот здесь, поэтому же. Поэтому искать их там по всему компьютеру не надо. Они вот здесь находятся, и сохранение, и юзер профиль. Теперь, что касается самих папок. Как зайдем в игру, я вам также объясню, что нажимать нельзя, что трогать там нельзя. Это как всегда. Вот эти папки вы перебрасываете. My Games, документы My Games, SnowRunner, база, Mods, Mod.io, Mods. Вот здесь у меня лицензия, поэтому у меня здесь от лицензии, то есть моды, поэтому не обращайте внимания. Вот эти папки вы просто перебрасываете сюда, которому путь сейчас я вам показал. Для чего это надо? Папки — это проводник, с помощью которого у вас в игре, там, в пиратке, они и будут у вас работать. Объясняю, одна папка, один мод. Все, нельзя сюда забрасывать больше модов. Неважно, будь это, пускай у вас будет там мод-карта или еще какой-то. Все моды устанавливаются сюда аналогично. У них один способ установки. Все, в любую папку забрасываете один мод. Надеюсь, с этим разобрались. Вот сейчас было более подробно по установке, чтобы вы не путались. Не надо трогать, если у вас даже появился вот этот файлик authentication.json, сотрите его. Вот и все. Он больше, ребят, вам абсолютно не нужен. Сейчас зайдем в игру, и там наглядно покажу, что да как. Итак, после всех действий, когда вы сделали все, перекинули юзер профиль, перекинули папки, установили мод в папку, заходите в игру, можете подождать чуть-чуть, просмотр модификации должен появиться сам. Если он не появляется, нажмите загрузить игру и назад, и просмотр модификации должен появиться. Заходите в просмотр модификации, у вас должно быть вот так. Моды должны быть все включены. Обратите внимание, что на лицензии, когда значок Wi-Fi выключен, модов здесь нет. Это не лицензия, это пиратская версия игры. У вас должно быть так. Совсем недавно обнаружил я такую картину, что при включении здесь, допустим, на любой вот этот мод, вот, включить, игнорируйте ошибку, он включается. Бывает так, что вылазит ошибка на разных припаках, ребят. Пока я точный ответ вам дать по поводу этого не могу.
То есть у кого вот так же будет работать на пиратке, включается, выключается, отлично. То есть все. Вы здесь можете трогать и можете зайти даже в полигон там и так далее. Но у кого нет, кто не может нажать, у кого будет вылетать ошибка, там какая-то невозможно и так далее, там и мод будет пропадать, вообще все моды будут у вас пропадать. То есть вам придется выходить назад на рабочий стол, копировать тот же самый юзер профиль, по тому же самому пути. Игра вам его почистила. Как только я вот с этим вот разберусь, ребят, я, скорее всего, дам вам точный ответ по поводу вот этого вот. Но на данный момент вы, в принципе, можете включить, выключить мод. Это работает. Сейчас заходим в игру. Покажу вам, как определить, что ваши моды работают. Чтобы вы там не искали их в игре так быстро. Потому что очень часто мне задают вопрос, что я якобы сделал все по ролику, а захожу в игру, а мода нет. То есть, а по факту он у вас установленный. Отсутствует часть зависимых модификаций. Модификации могут работать некорректно. А игнорируйте просто эту ошибку, нажав принять. Вот, обратите внимание, игруха, то есть иконка поменялась и так далее. Заходите в магазин грузовиков, вот здесь нажимаете, у вас должна появиться R, только модификации. Вкл-выкл. Нажимаете, вот, вкл. Вот я включил только модификацию. У вас будут отображаться те моды, которые только вы установили. Вот. Надеюсь, вот с этим вот все понятно. Конечно, комментарии открыты, как всегда. Задавайте вопросы, у кого что не получилось. Всегда буду рад вам помочь. С вами был Хавел. Удачи вам в установке модов.